Акция «Эстафета Победы» призвана сохранить историческую память о подвиге героев, не допустить фальсификации, искажения и пересмотра итогов борьбы с фашизмом, а также укрепить дружбу и доверительные отношения между народами, проживающими не только на территории России, но также стран СНГ. В Гагре участники праздничных мероприятий «Эстафета Победы» почтили память погибших минутой молчания и возложили цветы у мемориала славы. Сотрудники погрануправления СГБ Республики и погрануправления ФСБ России в Абхазии также посетили ветеранов Великой Отечественной войны, поздравили их с наступающим 80-летием Победы, вручили памятные сувениры и продовольственные наборы. Далее эстафету Победы приняла столица Абхазии Сухум. У памятника неизвестному солдату прошла церемония возложения цветов и памятный митинг. Символ эстафеты – своеобразный кубок, макет пограничного столба с орденом Отечественной войны. Эстафета Победы укрепляет единство и исторически сложившуюся дружбу между народами, сохраняет память о героизме стран против фашизма в годы Великой Отечественной войны. Эстафета Победы помогает нам еще раз вспомнить о героическом прошлом наших старших поколений, дать память и уважение всем участникам Великой Отечественной войны, офицерам и солдатам Красной Армии, советскому народу, который добыл эту победу. Эстафета Победы помогает нам еще раз убедиться в достойном настоящем правопреемников Великой Победы. Сегодня наши военнослужащие вместе охраняют государственную границу, а также защищают наши будущие поколения от нацистской нечисти в условиях проводимой специальной военной операции. И в этой нелегкой схватке мы видим немало примеров мужества и героизма наших бойцов. Нет сомнений, что граждане Российской Федерации и Республики Абхазия сохранят историческую память о Великой Отечественной войне. Это символ памяти, мужества и стойкости наших народов, народов Советского Союза. Она дает возможность молодежи знать про подвиги своих дедов и прадедов. Мы благодарны командованию пограничного управления ФСБ России в Абхазии за организацию этой важной акции. Спасибо всем тем, кто помнит подвиг наших воинов. Спасибо всем, кто принимает участие в сегодняшней акции. И вечная слава, и вечная память нашим героям. Свой вклад в победу вложили все народы Советского Союза. Активное участие принимал и народ Абхазии. В ряды советской армии было призвано более 55 тысяч с половиной человек. Из них пали смертью храбрых более 17 тысяч человек. 22 воина, которых взрастила и воспитала Абхазия, стали героями Советского Союза. 3 уроженцев Абхазии стали полными кавалерами орденов славы 3 степеней. Накануне войны сотни абхазов были офицерами, а в ходе войны стали ими. Абхазы принимали участие во всех стратегических фронтовых и армейских операциях. Администрацией города Сухум совместно с погрануправлением ФСБ России в Абхазии был организован праздничный концерт «Полевая кухня» с солдатской кашей и напитками. В землю нашу полегли когда-то, превратились в белых журавлей. Далее эстафета Победы отправилась в Ачимчеру. У памятника Великой Отечественной войны состоялась церемония возложения венков. В ней приняли участие руководство района, военнослужащие и горожане. Затем в Доме культуры прошел праздничный концерт. Праздничные мероприятия эстафеты Победы прошли и в Ткачале, где также прошла церемония возложения цветов у памятника погибшим в Великой Отечественной войне и праздничный концерт. В Галском районе торжественные мероприятия эстафеты Победы прошли в селе Бгоура, возле недавно отреставрированного памятника погибшим в Великой Отечественной войне. Руководители района, представители погрануправления ФСБ России в Абхазии, военнослужащие, жители района, школьники минутой молчания почтили память погибших и возложили цветы к памятнику. Также состоялся митинг. В рамках празднования 80-летия Победы в Великой
Отечественной войне в школах Абхазии появятся муралы. Проект реализуется совместно Министерством просвещения Абхазии и Фондом президентских грантов России. В настоящее время мурал украсил фасад Ачимчирской школы-интерната имени Симона Басария. На стене школы изображена знаменитая скульптура «Воин-освободитель». Тамышскую среднюю школу украсил мурал с изображением героя Советского Союза, уроженца села Варлама Габлия. А в основу мурала на стене Галской средней школы номер 2 лег детский рисунок, отобранный в рамках конкурса «Грани творчества» Минпроса и Российского детского юношеского центра. Ранее мурал появился на стене Бомборской средней школы, где изображены защитники Отечества Хакибей Айба, Шамиль Акусба, Рожден Барциц и Варлам Габлия. В рамках инициативы муралами будет украшено 10 школ по всей республике. Кроме того, к 80-летию Победы Россия помогает Абхазии восстановить мемориалы и памятники героям Великой Отечественной войны. Средства выделены по личному распоряжению Владимира Путина. Любое абхазское село могло получить средства на благоустройство памятных мест, связанных с Великой Отечественной войной. В каждом селе, в каждом административном отделении в Абхазии, как и везде, имеются памятники, имеются захоронения, имеются обелиски, то есть все, что связано с войной, и многих из них они нуждаются в восстановлении, в ремонте. И вот к нам обратились где-то месяц назад фонд президентских грантов, руководство фонда президентских грантов России, и они провели семинар. Сами приехали, руководство, провели семинар практически со всеми главами наших сел. На этом было принято решение оказать содействие, помощь, финансирование сел. Те, которые будут участвовать, подадут заявки в размере до 1 миллиона рублей. Всего было подано 69 заявок от сел. Комиссия отбирала их и приступала к восстановлению памятников. Прием заявок на восстановление памятников героям Великой Отечественной войны завершен. Но в будущем Фонд президентских грантов Российской Федерации может оказать поддержку Абхазии и в других проектах. Темы войны для оказания помощи селам. Это проект работает в России, в отдаленных от центра России регионах. И он также будет и в Абхазии работать, если наши села, руководство будут заинтересованы в восстановлении каких-то культурных очагов, спортивных, социальных проектов. Они смогут участвовать в грантах, на каких-то льготах им будут предоставлять эти гранты, и наши села каким-то образом будут именно в этих проектах. Восстановление мемориала в память о героях Великой Отечественной войны завершится в Абхазии ко Дню Победы 9 мая. Алика Трапша, Дина Ханагуа, Абхазское телевидение.